Представьте, гиганты, производящие энергию прямо из воздуха. Устройства, использующие ветер, существовали веками, но такие, как эти, никогда. Сегодня технология шагнула не только вперед, но и вверх. Ей предстоит одолеть ветер. Чистая, неиссякаемая, легко доступная энергия ветра вполне способна завоевать весь мир. На огромных просторах от берегов Дании до Канадских гор этот невидимый природный источник уже доказал свой энергетический потенциал. Появилось новое поколение ветряных мельниц, способных улавливать и укрощать ветер. Рубежи большого строительства. Ветер. Обычный рабочий день на стройке. Каких много. Но эта стройка идет между небом и землей на высоте 30 этажей над Северным морем. Эти строители – солдаты, вступившие в схватку со временем и стихией. Битву можно выиграть только с помощью технологии и нового мышления. Идет битва за энергию, которая получается не из угля, газа или нефти, а прямо из ветра. Высоко над водой заканчивается монтаж одной из самых крупных вращающихся установок на планете – огромной ветровой установки. 80 ветровых установок, расположенных в Хорнс-Реф в нескольких километрах от побережья Дании, смогут производить столько электроэнергии, что ее хватит на 150 тысяч домов. Ветер обладает мощным потенциалом для выработки электроэнергии. Несмотря на долгие годы работы, Питер Хьюлер Йенсен, руководитель ветроэнергетической программы Дании, не устает восхищаться ветром. Когда я стою около ветровой турбины, меня охватывает чувство восхищения перед той силой, которой обладает ветер. И что самое интересное, мы даже не подозреваем об этом. Любой ребенок, катящий колесо, знает, что такое сильный ветер. Гигантская турбина рассекает воздух своими огромными лопастями и заставляет его работать. Она глотает воздух, пережевывает его, переваривает и превращает в энергию. Ни одна страна мира не использует ветер так рационально, как Дания. Грандиозная программа по использованию ветровой энергии началась в 70-х годах 20 века. Они стремились снизить импорт угля. Через 15-20 лет мы будем производить половину необходимой нам энергии с помощью ветровых турбин. Но даже ветер имеет цену. Эти грандиозные установки серьезно нарушают природный ландшафт. Эти элегантные гиганты теряют свое очарование, когда их появляется слишком много на полях, в парках и даже в тех местах Дании, где не иссякает поток туристов. Каждый год тысячи людей устремляются в Копенгаген посмотреть на скульптуру «Русалочки». Теперь их внимание отвлекает странное явление – ветровые турбины, расположенные в Мидделгрюнден. Мы понимаем, что территория Дании слишком мала, и поэтому развернули строительство прямо в море.
В этом есть большое преимущество. Там дуют очень сильные ветры. В море нет ни деревьев, ни зданий, поэтому ветер дует постоянно. Поскольку здесь ветер вдвое сильнее, турбины могут производить в 8 раз больше энергии. Это и определило выбор. Главная задача — найти подходящее место, где можно установить турбину. В 14 километрах от западного побережья Дании инженеры нашли Хорнс-Реф, песчаную полосу, где глубина воды всего 7 метров. Кроме того, строительство не будет мешать отдыхающим и не испортит океанский пейзаж. Однако строить в море будет значительно сложнее, чем на берегу. Строителям придется решить не одну проблему. Тот, кто пережил хоть один шторм в Северном море, понимает это. На море зимние ветры достигают скорости 35 км в час, вздымая волны высотой в 2 этажа. Чтобы избежать сюрпризов погоды, строительство должно было начаться и закончиться до наступления зимы. Строителям предстояло смонтировать 80 ветровых установок всего за 6 месяцев. Однако не было гарантии, что погода пойдет навстречу. На этих кадрах видно, что может сделать даже относительно спокойное море с плавучим краном. Строитель Курт Томпсон больше всего опасается такой ситуации. На этих кадрах видно, что крановщик сманеврировал неправильно. Вот видите, судно подходит к подъемнику сзади, и они пытаются поднять бур на борт. Это напоминает ситуацию, с которой мы столкнулись в Хорнс-Реф. Были слишком большие волны, и было очень опасно. С самого начала перед инженерами стояла сложная задача. Как в таких погодных условиях доставить в море и смонтировать 80 турбин весом в 500 тонн? Прежде чем обуздать ветер, им необходимо было укротить море. Нам сразу стало ясно, что нам не обойтись без специальной платформы, которая должна опираться на сваи. Мы должны были установить ее как можно скорее. Это Ocean Hanne, одно из 2 судов, которое способно выдержать все, что им преподнесет Хорнс-Реф. В боковой части судна расположены 4 отсека, где находятся съемные стабилизаторы. Ocean Hanne не очень удобен, но очень устойчив. С помощью свай мы можем поднять судно над поверхностью воды так, чтобы волны не раскачивали его, как, например, сегодня. Это необходимо, потому что кран должен быть очень устойчив, чтобы не повредить части турбины и не поранить работающих вокруг людей. Щелчок выключателя, и выдвижные сваи Ocean Hanne незаметно опускаются на дно. Через 10 минут судно прочно стоит на дне океана. К первой турбине перебрасывается мост, и Ocean Hanne готов к работе. Ситуация серьезная. Наверху работают люди, и прежде чем они покорят ветер, он может уничтожить их. Гусеничный подъемный кран на Ocean Hanne весит более 400 тонн. Команда старается учитывать каждый его грамм, чтобы поднять почти равную ему по весу турбину за 4 приема. Сначала на дно опускается донная секция и вколачивается в грунт. Затем на нее монтируется вторая башенная секция.
А сверху монтируется камера, вернее, кабина. В ней размещается генератор и 2 почти собранные лопасти. И последней устанавливается 3-я лопасть. В хорошую погоду одну турбину можно собрать всего за 6 часов. Все необходимые части турбин уже находятся на борту. Это значит, нам не надо сидеть и ждать, когда их доставят. Мы можем монтировать их независимо от погоды. Но все начинается сначала. Команде приходится выполнять довольно нудную работу – очищать основание турбины от застарелого птичьего помета. Основание, которое называется моносвая, устанавливается в грунт на глубину почти 7 этажей. Но поскольку оно состоит из одного ствола, установить его очень просто. Это радует руководителя проекта Йенса Бонфельда. Это большое преимущество, потому что все подготовительные работы можно провести на платформе, и это не требует много времени. А сам процесс установки очень прост. Моносвая, она как полый гвоздь. Вот и все. А поскольку это гвоздь, его забивают в грунт молотком. Огромным молотком. Он находится на барже Базард. Как и Оушен Ханы, Базард стоит на высоких сваях. С каждым ударом гидравлического молота моносвая все глубже уходит в твердый грунт. Операция занимает не больше часа, что экономит время для других работ. Все идет хорошо. Они хорошо освоили это. А если им что-нибудь удается, их уже не остановить. Установив платформу, Оушен Ханна начинает первый подъем. Смонтировать ветровую установку не так просто. Основная помеха — ветер. Но несмотря на этот парадокс, Курт знает, как выйти из положения. Ветер очень мешает работе крана. Основная проблема — сильный ветер. Работать практически невозможно, поскольку это очень опасно. Однако опытный оператор-крановщик способен справиться с ветром и, несмотря ни на что, поднять необходимый груз. Основное требование к оператору крана, я сейчас покажу вам. Допустим, это груз, он подвешен, и главная задача, чтобы он постоянно находился под башней крана. Сейчас он уравновешен. Если он начнет качаться вот так, то оператор крана сразу заметит это, и ему легче будет понять, что надо сделать. Когда груз будет перемещаться вертикально к крану, крановщик будет следовать за ним или подаст немного назад. Во всяком случае, он справится. Оператор поднимает первую секцию башни и устанавливает ее точно на место. Изнутри она крепится болтами. Кран разворачивается и начинает следующий подъем. Башенная секция весит примерно 100 тонн, что равняется 4 железнодорожным вагонам. Но это перышко по сравнению с плавучей трансформаторной платформой. Турбины вырабатывают энергию и подают ее на платформу, а оттуда в энергетическую сеть Дании. Трансформаторная платформа весит почти 1150 тонн, что равно весу 230 слонов. Чтобы сэкономить время, ее собирают на берегу и целиком транспортируют в Хорнс-Реф. Чтобы поднять такую махину, нужна сила Геркулеса. Именно так называется второй в мире по величине плавучий кран.
Эйшен Геркулес имеет палубу величиной с футбольное поле и способен поднять вес, равный 4000 автомобилей. Этой мощности вполне достаточно, чтобы поднять трансформаторную платформу. Мы все подготовили. Можно начинать подъем. Хорошо, начинайте. Задача Эйшен Геркулес — поднять трансформаторную станцию с баржи и перенести ее на место строительства. Для этого необходим, конечно, очень мощный крюк. Как только начался отлив, Эйшен Геркулес отправился к Хорнс Реф, который расположен на расстоянии 38 километров от берега. К полудню мощный кран осторожно опустил трансформаторную платформу на основание. Были очень хорошие дни, и мы благополучно установили трансформаторную станцию. Нам очень повезло с погодой. Удача сопутствует не всегда. Чтобы выиграть время и использовать хорошую погоду, работа на Хорнс Реф идет 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. А в порту Оушен Ханны готовится к последнему рейсу. Это будет особый груз. Турбина номер 80. Последняя установка на Хорнс Реф. Но установить турбины — это лишь полдела. Установка и эксплуатация турбин создает немало проблем. После трехчасового рейса Оушен Ханна прибывает на Хорнс Реф с последней турбиной. Капитан Фредериксберг маневрирует у платформы. Турбина номер 80 будет установлена недалеко от места ее производства. Vestas – датская компания, одна из крупнейших в мире. Она изготовила все 80 турбин. Работа на ветру требует особой точности. Руководитель проекта Пребен Пульсен уточняет детали. Каждая турбина имеет 3 лопасти. Вот это острие лопасти. Вы видите, оно окрашено в красный цвет, чтобы пролетающие самолеты могли его заметить. Длина лопасти 39 метров. Если сравнить с Боингом 747, то его крыло на 6 метров короче лопасти турбины. Так, а это край лопасти. Он острый, как лезвие ножа. Это сделано для того, чтобы снизить уровень шума. Ведь крайняя точка лопасти вращается со скоростью 400 км в час. В основании лопасти находится кабина, где расположен генератор турбины. Кабина вращается вместе с лопастями. Компьютер определяет направление ветра и автоматически указывает, где лучше поймать ветер. Компьютер может установить все 3 лопасти так, чтобы их производительность была максимальной. Он всегда знает, куда дует ветер. А над кабиной устанавливаются ветровые датчики. Датчики показывают направление и скорость ветра. Все полученные данные передаются по кабелю на компьютер, расположенный внутри кабины. Внутри кабины расположен ротор, который вращает вал, соединенный с коробкой передач. Коробка передач увеличивает скорость вращения с 16 оборотов в минуту до 1900 оборотов, что приводит в действие генератор. Каждая турбина может обеспечить электричеством 2000 домов. Чтобы энергия ветра не пропадала зря, ее можно превратить в электричество. Однако компьютер останавливает турбины, если ветер достигает скорости 90 км в час. Теперь начинается самая сложная часть операции.
Нужно установить на вершине башни хрупкую и громоздкую кабину. Это не так просто. Может случиться всякое. Курт Томпсон очень опытный специалист в этом деле, и он не каждому доверит эту работу. Сейчас нам опять понадобится большой кран. Им управляет один из самых опытных операторов. Он сейчас наверху. Это Нильс Йорген. Он всегда тщательно обдумывает, как провести операцию. Видите, он сидит там, попыхивает трубкой и решает, как бы получше все сделать. Тщательно взвесив все обстоятельства, Нильс Йорген выбирает стратегию. Две лопасти кабины простираются, как два гигантских крыла, готовые поймать ветер. Это самый острый момент операции. Сильный порыв ветра, и все пойдет на смарку. Команда обеспечивает устойчивость оборудования. На вершине башни находятся строители, которые будут монтировать кабину. Сейчас их жизнь зависит от Нильса Йоргена. Я думаю, что они полностью доверяют человеку, который находится в кабине крана. Ошибки быть не должно. Чуть что не так, им уже не спастись. Я думаю, что все будет в порядке. Нильс Йорген с легкостью устанавливает кабину прямо на место. Высота 30 этажей над поверхностью моря. Пока одна команда устанавливает кабину в Поднебесье, другая драма разворачивается на дне океана. Как не впечатляюще выглядят гигантские установки на Хорнс-Реф, большая часть их скрыта под водой. Команде с баржи Лин досталась неблагодарная работа. Они строят подводную часть Хорнс-Реф. Им предстоит уложить более 100 километров кабеля, с помощью которого энергия от турбин будет подаваться на платформу. Руководитель проекта Карл-Хейнц Абель руководит этой сложной, трудоемкой и кропотливой работой. Здесь, в Хорнс-Реф, мы должны изготовить и доставить на место 80 кабелей различной длины. Длина кабеля зависит от расстояния до турбины и глубины воды. Самый длинный кабель имеет длину 4,5 километра и весит 180 тонн. И это лишь один кабель. Чтобы защитить кабели от воздействия морской воды, каждый кабель укладывают в трубу, которая выходит с дна моря на поверхность. Пропустив все кабели через трубы, их подсоединяют к турбинам. На шлеме каждого рабочего укреплены камеры, с помощью которых они передают изображение на поверхность. Порядок? Да, видимость великолепная. Ну все, пока. Их задача продеть кабель через трубу так, чтобы он лег идеально ровно. Этой работой руководит мастер Стефан Миддлтон. Все, ребята, можете продевать его в трубу. Есть. Все хорошо. Пусть сначала идет Кев, ты за ним. Да, есть. При каждом погружении мы можем работать не более 20 минут. Правда, здесь небольшая глубина, не более 7 метров. Это немного. Сегодня нам повезло, погода хорошая и видимость просто отличная. Когда море волнуется, работать под водой очень опасно. Сейчас главная задача — ровно уложить кабель по дну. Поворачивай кран влево, Джеки. Есть, поворачивай влево, Карл. Строители разматывают катушку и аккуратно опускают кабель на дно. Сегодня работа идет гладко. Нам все время приходится расправлять кабель, прежде чем пропустить его через трубу. Это очень нудная и утомительная работа.
Понял. Пора на поверхность. И так продолжается каждый день в течение нескольких недель, пока все 80 кабелей не будут подсоединены к турбинам. А в это время Ocean Hanne начинает самую сложную часть работы – сборку турбины. Несмотря на то, что на Horns RF монтируется одна из самых современных ветровых установок в мире, некоторые работы приходится выполнять по старинке. Сейчас на Horns RF монтируется последняя турбина. Предстоит установить третью лопасть точно на кабину. Обычно каждая лопасть турбины горизонтально устанавливается на кабину. Но поскольку мы уже установили на кабине две лопасти, которые торчат как кроличьи уши, и мы не можем повернуть ротор, нам приходится устанавливать третью лопасть вертикально. Это значит, что мы должны не только установить ее вертикально, но и наклонить на 5 градусов вперед, чтобы она точно села на кабину. Последняя роторная лопасть напоминает кинжал, вес которого 6,5 тонн. Край лопасти турбины настолько острый, что им можно резать хлеб. Он отточен настолько остро, что если лопасть упадет на палубу или заденет кран, она разрежет их, как кусок масла горячий нож. На высоте 80 метров относительно безопасно. Здесь рабочие помогают Нильсу Йоргену установить острую, как бритву, лопасть. Она должна сесть точно на место. Установив лопасть, ее нужно закрепить болтами, которых нужно не менее 100. Дело сделано. Турбина смонтирована. Нам удалось успешно завершить монтаж последней турбины. Приятно осознавать, что нам удалось осуществить то, что мы задумали еще... Да, 3 года назад. Владелец турбины Эльсом. Через 3 месяца он восстановит все энергетические затраты на строительство. Уже 1300 лет человечество трансформирует кинетическую энергию ветра в полезную механическую. В маленькой деревушке Лёве сохранилась одна из самых старых мельниц Дании. Это яркое свидетельство того, что датчане уже давно дружат с энергией ветра. Могенс Хансен присматривает за этой достопримечательностью. Мельница называется Лёве Мёлле. Она была построена в 1881 году для того, чтобы молоть муку. Она считается датской ветряной мельницей, но ее конструкция первоначально заимствована из Голландии. А в Дании такие мельницы стали строить лишь в начале 17 века. В одно прекрасное время все мельницы остановились. Чтобы поймать ветер, приходилось постоянно поворачивать весь корпус мельницы. Эти времена давно прошли. Была разработана новая, поистине революционная конструкция — мельница с вращающейся головкой, к которой крепились крыша и крылья. Все это вращалось независимо от основного корпуса мельницы. Направление ветра определялось с помощью флюгера. Это было что-то наподобие кабины. Только внутри ее не было генератора, там находился механик. Сейчас мы находимся на верхушке Лёве Мёлле. Мы называем ее шапка, а можно головка, ну, как хотите. Снаружи мы видим большие крылья, и энергия ветра подается на мельницу через передаточный вал. Кроме отдельно вращающейся головки, конструкция мельницы мало изменилась. Крылья по-прежнему вращают вал, который в свою очередь вращает большое тормозное колесо.
Тормозное колесо подает энергию к приводу, расположенному под прямым углом. Таким образом, энергия от крыльев поступает к мельничным жерновам. Красота мельницы заключается в ее простоте. Вслед за появлением более совершенных источников энергии, многие мельницы стали приходить в упадок и были снесены. Лёве-Мёлле сохранилась. Последний мельник Олаф Петерсон передал мельницу в дар местному населению, которое делает все, чтобы сохранить ее. Поэтому она и стоит. Это напоминание о прошлом. Что-то вроде живого музея. Современные турбины многим обязаны старым мельницам. Несмотря на всю сложность технологии их использования, их отличает простота конструкции. Перед учеными стоит сложная задача – продлить срок эксплуатации турбин. Кроме того, современное оборудование должно быть настолько прочным, чтобы выдержать любые капризы природы. Но, к сожалению, оно быстро ломается и выходит из строя. Ученый Кристиан Бак бьется над этой проблемой. Кажется, что ветровая турбина очень прочная, ведь она сделана из стали и стекловолокна. Трудно представить, что ее можно погнуть, но это вполне возможно. Как ни странно, но турбина подвержена саморазрушению. Все части турбины вибрируют с разной частотой. Со временем эти незаметные вибрации разрушают турбину. Ученые хотят выяснить, почему. Чтобы изучить динамику ветровой турбины, мы должны смоделировать эти вибрации. Мы должны сделать все, чтобы срок эксплуатации турбин был никак не менее 20 лет. Чтобы изучить динамику ветровой турбины, ученые национальной лаборатории РИСО, недалеко от Копенгагена, создали компьютерную модель. Модель показывает влияние вибраций, увеличивая их так, чтобы ученый мог их видеть. Компьютерная модель – одна из арсенала теоретических исследований, включающая в себя все, от аэродинамики до проблемы усталости металла. Однако в реальности все может оказаться совсем иначе. Но подтвердить правильность этой модели с помощью реальных экспериментов довольно сложно. Пока. Недалеко от Сан-Хосе, Калифорния, находится принадлежащая НАСА аэродинамическая труба Эймс. 6 огромных лопастей, которые создают ветер, скорость которого более 185 км в час. Это позволяет исследователям НАСА и Национальной энергетической лаборатории США впервые испытать ветровую турбину в искусственных условиях. Управляемая струя воздуха позволяет руководителю проекта Дэйву Симсу собрать все необходимые данные. В реальных условиях скорость ветра может в секунды измениться от 8 до 40 км в час. В аэродинамической трубе это невозможно. Уменьшенная копия турбины подвергается испытаниям, чтобы выяснить ее аэродинамические характеристики. Когда мы проводим испытания, мы устанавливаем лопасти работающей турбины под различными углами. Мы проводим испытания в различных условиях. Такие испытания трудно провести в реальных условиях. Сейчас угол отклонения 30 градусов. Скорость ветра 10 метров в секунду. Эксперимент раскрыл секрет бурной жизни и медленной смерти турбин.
Полученные данные помогут инженерам усовершенствовать конструкцию турбин. Затраты на эксперименты окупятся с лихвой. Они позволят максимально сэкономить природные ресурсы. Новые технологии уже обуздали ветер, и фермерам будет проще использовать его. В юго-западной Альберте, Канада, ветры Чинук достигают скорости 30 км в час. На море в таком случае объявляют штормовое предупреждение для маломерных судов. Есть данные, что самый сильный порыв ветра имел скорость 200 км в час, почти вдвое больше скорости урагана. Этот район по праву заслуживает названия «Канадской столицы ветров». Сюда. Ко мне. Солнце в тропиках или снег в Арктике – то же самое, что здесь ветер, и людям приходится приноравливаться. А что еще остается? Здесь уже живут несколько поколений семьи Боба Янкинса. На такой ветер мы вообще не обращаем внимания. Он освежает воздух, отгоняет мух. Сюда редко кто приезжает, и мы живем в тишине и покое. Тут иногда даже детей выдувает из автобуса. Однажды сдуло одного мальчика, ему было лет 6. Его подняло в воздух, но мой зять вовремя поймал его и вернул на землю. А то его бы унесло. Когда ветер успокаивается, население Пинчер-Крик, численность которого 3400 человек, трудится на фермах или на газовом заводе. Как и многие небольшие города штата Альберта, Пинчер-Крик имеет огромные запасы природного газа. Но 13 лет назад стало ясно, что запасы газа не беспредельны. И тогда мэр города Арт Боннардс решил использовать ветер. У нас нет недостатка в рабочей силе, но люди в основном работают на газовом заводе. Однако сейчас обстановка меняется. Мы должны искать новые ресурсы. Жизнь не стоит на месте. У нас здесь очень ветрено. Ветер такой сильный, что мы не успеваем выйти из машины. Мы защемляем себе пальцы. Он дует нам в лицо, засоряет глаза, раздувает юбки. Так продолжается почти 100 лет. Но недавно мы узнали, что из ветра можно делать деньги. Люди согласились. У ветра огромный потенциал. Я недавно вернулся из Дании, и там за счет ветра производится 15% энергии. И мы видим, что их промышленность успешно развивается. Если это возможно в Дании, то почему это невозможно в Пинчер-Крик? Нашелся человек, сделавший это. В Пинчер-Крик, Канада, дуют мощные ветры, и Дейл Джонсон решил приручить их. С Пинчер-Крик началось развитие ветровой энергетики в Канаде. Мы занялись этим в конце 80-х, начале 90-х годов. Теперь ветровая энергетика развивается по всей Канаде. Слева отсюда, недалеко от аэропорта, компания Calgary осуществляет свой проект. Он будет давать примерно 40 мегаватт установленной мощности. Все оборудование, которое используется в проекте, датского производства. Сегодня в Пинчер-Крик уже установлено 150 турбин. Компания Дейла Джонсона Wind Power Incorporation планирует установить еще больше. Компания Castle Rock Ridge обязалась поставить еще 56 турбин. Этого количества энергии вполне хватит на 40 тысяч домов. Все начиналось здесь, на метеорологической стойке. Это метеорологическая стойка. Здесь мы получаем данные о погоде, скорости и силе ветра, о температуре. Без этой информации нам просто не обойтись. Ветер – это фактически топливо для ветровых установок. Чтобы обеспечить их эксплуатацию, нам необходимы эти данные.
Чем больше период времени охватывают данные, тем они более надежны. Обычно оператор собирает информацию за период от 1 месяца до полугода. Затем мы помещаем эту информацию на чип, приносим его в офис и загружаем все данные в компьютер. В местечке Горная Альберта инженерам пришлось столкнуться с такой проблемой, о которой в Дании не слышали. Хорнс-Реф — гладкая ровная местность, окруженная водой. Там легко вести строительство. А у нас горная, холмистая местность, где устанавливать турбины очень трудно. В горах, как правило, более сильные ветры. Когда солнце нагревает южные склоны, в горы поднимается теплый воздух. Ночью направление ветра меняется. Здесь ветры дуют то вверх, то вниз. Они то горячие, то холодные. И это негативно влияет на эксплуатацию турбин. Чем холоднее воздух, тем он сильнее, тем больше в нем энергии. Теплый воздух легче, и в нем меньше энергии. Ветер, дующий со скоростью, например, 50 км в час при температуре -5, имеет больше энергии, чем ветер с той же скоростью, но при -20. А в Канаде, как известно, холодных дней в году значительно больше. Недалеко от метеостойки находится Enercon E40. Не очень подходящее имя для современных ветровых турбин. Но будущее канадской энергетики зависит именно от них. Их должен обслуживать очень опытный механик. Золтан Петрик – мастер своего дела. У него золотые руки, и он в основном работает по вызовам. Золтан, я тут оставил несколько гаек, ты случайно не видел? Да, видел, наверху. Сколько у тебя не хватает? Петрик и его коллега Джейсон Холл оценивают перспективные характеристики этой турбины. Они регулярно проводят текущий осмотр каждого механизма. Это основной вал, на котором установлены лопасти и генератор. Он несет колоссальную нагрузку, примерно 30 тонн. Здесь есть небольшое отверстие, через которое мы можем попасть внутрь ротора и проверить состояние двигателей и лопастей. Мы проделываем эту работу раз в месяц. Так же, как и на Хорнс-Реф, здесь лопасти турбины устанавливаются на кабину, и она поворачивается в направлении ветра. Но в отличие от Хорнс-Реф, здесь нет привода. Ротор крепится непосредственно к генератору, что облегчает подачу энергии. Такая конструкция более эффективна, потому что все подвижные части меньше трутся друг от друга и служат значительно дольше. Кроме того, они практически бесшумны. Объем потребляемой энергии в мире возрастает. Каждые 50 лет он увеличивается вдвое. И здесь на помощь людям приходит ветер. Проекты становятся все шире и масштабнее. В Castle Rock Ridge используется самая передовая технология в мире. Бесприводная технология – это большой шаг вперед. Она используется на всех проектах, которые строятся в Канаде. В Хорнс-Реф Курт Томпсон демонстрирует группе инвесторов потенциал ветровых турбин, установленных в море. Вы видите кабину, вес которой около 250 тонн. Аналитики подсчитали, что только ветровые ресурсы моря могут полностью удовлетворить мировую потребность в энергии. Эксперимент начался здесь. Возможно, турбины Хорнс-Реф поднимут такой ветер перемен, который охватит всю планету. Продюсер и режиссер Роберт Скотт. Оператор Майк Холланд.
Автор сценария Стивен Зорн.